сегодня у нас автомобиль автомобиль ВАЗ 2105 э, ну, меня э, один из подписчиков ну, просил э, про замену ну вот э, в замке короче личинки э, и вот выпала возможность э, это ну, показывать все. Здесь вот ну, дверь работает. Вот. Сейчас я покажу, расскажу. Ну, уже я то карта. Так, берем, берем отвертку короче, здесь на замку есть такая, ну, э, фиксатор, его вытаскиваем, а так, ну, как, э, вот короче, вверх, э, и, и снимаем вот эту э, пяшку, тоже, вот, вот, вот так вот ставим, ну и щелк. Ссимаем. Пляшку я снял вот, сюда. И, и вот вытаскиваем Вытаскиваем вот, вот так вот, вот. замок. И, ну, и, и, здесь не перепутаешь, вот здесь вот паз есть. Ну, и, и на этом самом есть паз. Вот здесь вот э, ну, пружинка стоит так. Э, и запоминаем, э, так, ну, вот так вот стоит э, замок ну, в двери и запоминаем такую сторону, ну, ну вот, вот этот вот, ну короче, по вот этот. Так, у нас попал, получается в эту сторону. Теперь берем вот, ну, пробоиц. И в бою, в бою, вот здесь вот, самый, ну, в стифт есть. так. Запоминаем, как он стоял. Так, снимаем. Так, потом снимаем вот эту вот пузлинку. И ну, вот он. Этот самый, ну, секрет. Ну, теперь, теперь берем новый. Ну, будем иметь в виду, что я взял новый. Э, так само запоминаем же, так он, он стоял. Вставляю, вставляю его назад. Так, э, здесь на пружинке, ну вот, видать, э, один зубок, ну, этот, а здесь сломанный. Ну, если сломанный, ну, L делал вот такой вот еще один короче, зубчик Здесь вот ну, два паза, э -э -э ну э -э один зуб, ну зубчик вот этот паз, а один вот этот паз стоим. Это сюда. Сейчас, если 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 выйдет натянуть. Длинный сделал. Вот. О, есть один есть. Так а, а, вот этот ставим. Ставим вот сюда. Ну, Берем ну и проверяем, чтобы ну, возвращать назад. Так, вот так. Теперь вытаскиваем. Так, теперь запоминаю у нас самок стоит вот так вот. Значит, вот, вот эту штучку ставим вот так вот. Так, ну и ставим на место. Этот самый что пользоваться так скажем? Так сейчас побудем. Работаем. Давайте так и будем назад. Также сам вставляем замок. вот этой вот пластинкой. Ну, вот так вот сюда, так. И ставим на место вот этого вот держка. Ну здесь, короче, если, ну там вдруг не закрывается или не открывается, и, ну здесь можно регулировать, ну там вверх, вниз чтобы работала Так, сейчас, сейчас поставлю. Вот так вот это, это все выходит. Ну а теперь пробуем. Закрываем дверь. Снимаем вонючку. Так, так печь, дверь закрыта. ключик. Дверь закрытая. Вставляем ключик. Дверь закрытая. Ну вот, в принципе, и все. Э, на этом видео по замене э, секрета. Э, вот, видимо, закончено всем удачного ремонта до новых видеороликов ну и, и может ну и, и и желательно ну вот, эти, вот ну вот эти все места ну вот у меня вот вот такая штука ну можно с 40 ну не можно нужно ну и здесь вот э, попшикать э, поп замок ну здесь вот здесь вот и, и, и двери будут э, зимой, ну, ну, зимой и летом легко закрываться и открываться. Ну вот, э, вот теперь все. Всем э, э, удачного ремонта. До новых видеороликов.